Всем привет, дорогие друзья, другие подруги, здрасте. Мандраж несусветный. По вполне понятным причинам, потому что сегодня придется рассказывать о своем автошейве. Да, ребята, он наконец-то готов. Довел я все это до конца. С весны этого года вот носился. И сегодня должна была быть опаска от Урмаса. Но когда второго дня на медне, вот во вторник, в дверь постучали, вернее позвонили, я открыл дверь и увидел курьера. Когда он мне вручил, и я понял, что он мне вручил, пришло осознание того, что Аннушка масло не только купила, но уже и пролила. То есть ход событий был уже предрешен. Дело в том, что где-то 5 дней назад я отправил все необходимые исходники в Москву на типографию для того, чтобы напечатали этикетки для автошейва. И здесь в Омске не нашел того, что нужно. И собирался уже во вторник писать там что да как, там, когда будет готово, когда сможете там это выслать уже что. А тут получилось, я написать-то не успела, уже посылочка пришла. И естественно все это в охапку, естественно все это на производство. В этот день ничего не получилось, потому что линия была занята, а на следующий день многокилограммовой нержавеющей за хрен знает сколько миллионов махине нашлось окошко в несколько часов. И на линию встали мои зеленые пузырьки. И полилась родимая, и этикеточки начали лепиться. И так вот я вам сейчас могу показать то, что могу показать. Ладно, вы идите на крупный план, смотрите там поближе, а я начинаю подготовку к бритью. Сейчас сам себя поймал на мысли, что даже в такой день не удержался от экспериментов и не взял что-то надежное, проверенное, а взял то, чем ни разу никогда не брился. Несмотря на то, что Мюлле серии Рока у нас уже был на обзоре, это трехсоставной станок с агрессивностью между 41 и 89 головой, полностью из нержавейки, но в комплекте с лезвием Астра я его ни разу не пробовал. Но сегодня, тем не менее, прогоним. Почему именно Астра? На 89 голове зеленая Астра мне категорически не зашла, она у меня оставляла там такое дикое раздражение, что хоть святых выноси. Зато на 41 голове Астра себя показала просто великолепно. Вот от всей души надеюсь, что и на Мюлле 95 или 96, в разных источниках по-разному, она покажет себя достойно. Ну, будем посмотреть. Вылет лезвия нормальный. Это станок. Стоял долго, пялился на помазки и почему-то тоже выбрал Мюлле. На этот раз фибру дорожную. Давно ее не было на обзоре, и я считаю, что незаслуженно, потому что синтетика более чем великолепна. Это отдельная история в развитии синтетик уже в 2+3 поколения. И сама по себе фактура у этого помазка просто великолепна. Несколько снижает его ТТХ размер узла, потому что он чуть меньше, чем хотелось бы мне по своим хотелкам, потому что все-таки дорожный, и он так вот разбирается, в ручку вкладывается. А вот парни, которые брали просто синтетику недорожную, такие вообще аж прищат от восторга, там прям бомбический помазок. Ну вот сегодня он нам и поможет побриться. С мылом каким? Мыло КД от компании L'Occitane, которое мне подарила любимая, которому уже под 40 лет. И, казалось бы, давно уже должно в тираж-то выйти, а нет. Он уже вся опа в шрамах, в смысле вся поверхность в шрамах, но тем не менее оно все еще работает и все еще в строю, бодрячком. Никогда у меня нареканий не вызывало, сюрпризов никаких не преподносило, надеюсь и сегодня не преподнесет. Хотя по сроку давности уже прошло, ой-бой-ой, сколько времени. От его запаха я все еще балдю. А вот, хлопцы, виновник сегодняшнего торжества. Лосьон после бритья Déjà Vu от компании Home
лайк, шавинг. То есть от меня. Ребята, я доделал это. Вот мучился, там это, то, все, 5, 10, короче, все превозмогли. И наконец-то вот оно перед вами. Несмотря на одинаковую картинку, вы можете видеть два разных цвета, и здесь пометка cool. Причина проста. Содержание в обоих баллонах одинаковое, но здесь добавлен ментол. Немного, как я люблю, но тем не менее ментол здесь есть, плюс побочное действие. Сам ментол все-таки изменил чуть-чуть запаховую составляющую. Поэтому можно сказать, что это два совершенно разных, хоть и по сути своей одинаковых лосьона. Итак, что мы имеем? Стекло 100 мл. Но на то, что здесь 100 мл лосьона будет, ребята, и не надейтесь. Вот видите, вот этот маленький пузырик вверху болтается. Это весь воздух, который здесь остался, потому что на машине специально все было настроено так, что разливали прямо под пробку. Причина проста. Лучше я перелью, но никто никогда не скажет, что вот там не доливают. Нет, ребята, здесь переливают, они не доливают. Пробка пластиковая. Вот здесь вот, давайте я вам лучше покажу, с контролем первого вскрытия, как вы можете видеть. Внутри дозатор, тоже пластиковый. Контролировать позволяет очень даже удобно. То есть сами вы не перельете. Если вы будете усиленно колтыхать, тогда да, тогда вы будете наливать все больше и больше. Жидкость смутно-матового зеленого цвета превратилась в прозрачно-зеленый цвет благодаря вашим стараниям, потому что, учел все ваши пожелания. А зеленым, она и должна быть зеленым, особенно учитывая то, из чего она состоит. А из чего же она состоит? Сейчас, погодите, я эту красоту на себя измажу. Состав. Этиловый спирт 95%. Так есть. Настой почек пихты сибирской. Настой лещины. Ароматическая композиция. Алюмокалиевые квасцы. Глицерин пищевой. Талая вода. Ментол. Органика. Возможно выпадение осадка. Перед потреблением стряхивать. Внимание! Только для наружного применения сделано в России. 70% алкоголя. Только для наружного применения, сами понимаете, это дань традиции. Сделано в России. Да, город Омск, я горжусь этим. 70% алкоголя. Ребята, специально замерял, на самом деле 70%. Далее производитель. Дата производства сентябрь. Срок годности 3 года. Штрих-код. Здесь логотип вашего покорного слуги. И дальше уже, собственно, само лицо, на котором вы сможете увидеть два волка. Зеленый — это классика. И на фоне силуэта волка та самая пихточка, которая и послужила родоначальником вот этого лосьона. А на синем, так как у нас есть пометка cool, то есть ментол, в описании, кстати, вы это тоже сможете найти. Тот же самый силуэт, но уже на фоне морозной тайги, где у нас снегом все побито, подернуто, как бы символизирует: парень, осторожно, здесь может быть прохладно. Ну и название дежавю. Название выбрано не случайно, с чем оно связано, я объясню потом в конце обзора. 100 мл, 3,4 унции, сделано в России. Все, ребята, больше на этикетке вы ничего не найдете. Конечно, штрих-код у каждого изделия свой. Вот, пожалуй, вот такое вот изделие. За запах, ребята, я отдельно расскажу уже, собственно, по ходу пьесы. А пока внешне хочу сказать, что внешний вид, в принципе, внешний, извините за тавтологию, хочу сказать, что внешний вид выбран не случайно. Во-первых, хотел избежать всякой цыганщины. Мы с вами люди взрослые, серьезные. Хотел, чтобы так же выглядело и мое изделие, с которым я носился не один месяц. Плюс ко всему, аскетизм какой-то здесь, в принципе-то, тоже нафиг не нужен. В конце концов, бритье – это та тема, которая нам радость приносит. Не стал делать этикетки в Омске, потому что не смогли мне дать того качества, которого я хотел. Пришлось все-таки заказывать в Москве. И получил то, о чем думал, и то, что хотел с самого начала. Все этикетки напечатаны на какой-то там финдибоберной машине, я даже название этого произнести не могу, но плюс ко всему они еще заламинированы, но не глянцем, а матовой, ввиду чего мы получаем сразу несколько хороших эффектов. Первое – это сама этикетка Soft Touch.
она приятная на ощупь. Плюс ко всему, сколько бы вы спирта сюда не пролили, а надеюсь, вы этого не будете делать, но если все же вы сюда прольете, сама этикетка не пострадает. Она защищена от этого. Не, ребят, можете проверять, я-то уже проверил, так что я точно говорю. Ну вот, пожалуй, вот наш наборчик. Пошли бриться. Вы знаете, когда волнуешься, даже компресс ни хрена не помогает. Сейчас вот сидел на компрессе, уперился взором в эти пузырьки и думаю, какой с ментолом, без ментола, с ментолом, без ментола. Ну, сейчас, наверное, начну все-таки с ментолом, потому что там наполовину налитый пузырек, все равно он уже открытый, я вам его на крупном плане показывал, вот с него и начнем. Ну и как вы тоже наверняка понимаете, сегодня акцент будет не на том, чем мы бреемся, а на том, чем автошеримся, лосьонимся после бритья. Поэтому специально взял те предметы, которые уже не единожды были на обзоре, которые вы хорошо знаете, о которых, собственно, и рассказывать-то нечего. Они себя уже должным образом зарекомендовали, ничего нового вы для себя не откроете. Потому что мыло КД, Локситан, на мой взгляд, это мыло из разряда классика. То есть, кто надо, про это мыло знает. Почему кто надо? Оно не дешевое, зараза. Там что-то свыше 2000, что-то там вообще космос. Но оно того стоит. Оно держится достаточно долго. Вот смотрите, вот 3 года прошло, и оно все еще в хорошей, нужной кондиции. Хотя, как мы с вами знаем из моих обзоров, мыло Прораза 3 года выдерживает с трудом. Оно все еще пахнет. Особенно если его перетереть, но по кондиции оно уже маленечко не то. Все-таки там уже начинает что-то подхрамливать. За синтетику от Мюлля походную. Да чтоб у каждого в жизни такая была. У нее процент положительных откликов, на мой взгляд, самый высокий среди синтетик подобного рода, потому что мало кто может сказать о ней не то чтобы плохо, а даже как-то нейтрально. А хорошо многие. У нас на канале много людей, у которых есть такая синтетика. Они уже не один и не 2 раза подтверждали мои слова. Да я сам в конце концов могу сказать о ней только хорошее. Имея дорожный помазок Мюлля, синтетика, можно мечтать только о недорожной синтетике. Потому что, ну и узел, конечно, побольше. Потому что это еще больше счастья будет, еще больше радости, еще более мощный инструмент. Вот, и я к этому так отношусь. Так, ну что-то прям тут, прям заговорили вы меня, ну смотрите, что. Офигеть. Вот этому мылу 3 года, да? Видели, как оно там уже драное, сраное, все в трещинах, тому я жить задолбалась, отпустите меня. А хрен-то там, как гудок прозвенел, все, опять в строю, опять фигачит. Вот, смотрите, работает. Так, Роквелл, Мюлля. Какой Роквелл? Это один из претендентов, но решил его, он уже недавно был на обзоре. Мюлля, Рока. Не такой частый гость у нас, сколько всего, по-моему, обзора 3 было, но тем не менее за это время успел себя тоже хорошо зарекомендовать, и подвоха я от него никакого не жду, особенно с зеленой астрой. Сейчас не буду ничего говорить, просто слушайте, потому что этот шелест мне нравится. Кто молодец? Я молодец. Угадал с лезвием. Вот то, что надо, то и поставил. Зверь машина. Просто зверь машина. Пока нравится. Слишком густую пену
замутил, не хочет промываться. Ну так-то да. Я даже, пожалуй, крышечку-то уберу, потому что думаю, всего того, что на помазке сейчас есть, даже до конца бритья должно хватить. Так, пишется, пишется. Еще водички. Наверное, массированно нанесу. Кто-то спросит: Вадим, а как вот эта вот мелиосинтетика с яками сопрягается? Да никак. У яков стоит предыдущее поколение синтетики. Они разные, в принципе разные, и сравнивать, мне их кажется, некорректно. Здесь все другое. Она и внешне другая, она и на помацать, господи, потрогать другая. Она по всем параметрам другая. И в работе она тоже, знаете, у нее, пожалуй, больше упругости. Вот так вот как-то вот, наверное. Господи, сейчас я его все-таки промою, ребят. Ну и третий проход. Еще маленько водички. Ну и все. Моя израненная шея за предыдущие разы никак не угомонится.
В обычных местах. В обычных местах сейчас соберу и все. Ну вот, пожалуй, что и все. Так, а что у нас осталось по мазкам? А по мазкам у нас вот, ребята, бодренько, еще практически на одно бритье. Все у нас есть, все у нас в порядке. Несмотря на прожитые годы, уже преклонный возраст, как для мыла 3 года, все хорошо, все нормально. Ну что ж, компресс и автошейф. Блин, вот эти долгие полгода, даже больше, работы над автошейвом, они не только родили на свет Божий вот это, они еще и меня-то изрядно поменяли, потому что пришлось изрядно повозиться, полистать, почитать, посмотреть, по формам поладить, специальную литературу полистать. И все благодаря нашим парням с канала, в том числе и Евгению. Они как-то раз мне про пистон-то хороший вставили, когда я там что-то зарекнулся по поводу там фужерных дарам-дарам. Ну, Евгений вышел, да и сказал. Ну, правда, маленечко обидно, но это все уже в прошлом, мы разобрались, все нормально. Он был прав на 100%, потому что парфюмерия – это наука. Это не просто мир, это еще и наука. Там столько всего. Дофига. И пришлось кое в чем из всего этого разбираться. И самое простое, самые верхушки, вот какие-то я все-таки сумел подцепить, но до конца во всем этом разобраться, до конца понять, что, куда, как, почем, сколько. Ребята, это все, я вам скажу, это не месяц, не год и не 2. Этим надо жить. Этим надо жить, потому что очень, очень серьезная наука. Я сейчас в парфюмерии, да никто, вообще. Даже несмотря на тот пласт, который я поднял, я считаю, что это даже 1% от общего объема, который там есть. Меньше, много меньше. Это вот так, если в жизни просто рядышком прошел, да и все. Потому что серьезные мужи, которые серьезно этим занимаются, которые живут этим, которые составляют композиции не такие вот простые, как вот, допустим, в нашем случае, а там 10, 20, 30, 50 и больше наименований. Блин, я вам там скажу, потому что имеет значение все. Дозировка, очередность смешивания, потом время смешивания, после смешанные действия, то есть что вы там ставите настаиваться или размешиваете. Да вообще с чего? Ну, те же самые комплементарные запахи, потому что если вы разные запахи подберете, вы намешаете, такую бурду получите. Оказывается, есть запахи, которые друг с другом дружат, которые не дружат. И есть быстро летучие, средне летучие, долго летучие, и, соответственно, их размещают на голову, сердце и базу. То есть там столько всего, там столько всего. Это шо пипец, это наука. И я вполне себе понимаю людей, которые этим живут, потому что вот те люди, которые этим живут, они не могут это не любить, потому что не любя разбираться во всем этом, мне кажется, это просто нереально.
как же себя позиционировать во всем этом, я еще, ребята, не знаю. Потому что я запахи чертовски обожаю. Я их люблю, я ими живу. Но внедряться вот так глубоко, как это в принципе-то надо было бы, я хз, я прям страшно. Конечно же, что-то гораздо больше, чем я знал раньше, я узнал, но все-таки. Итак, к нашим баранам. Сегодня, наверное, все-таки будет с ментолом, поскольку он уже открытый. Крышечка для контроля вскрытия, я думаю, это просто необходимый атрибут. Во-первых, это будущему потребителю спокойствие, что до него там никто не лазил. То есть вот как на производстве раз сделали, вот так вот к нему все и дошло, чтобы там уже никаких сомнений не было. Это во-первых. Во-вторых, ну так как-то, мне кажется, все-таки герметичней. Давайте уже, наверное, нанесем, про запах поговорим, а потом уже по составляющим разберем. Дозатор. Мне нравится, как он работает, потому что я могу налить столько, сколько я хочу. И регулируется это достаточно элементарно и просто. То есть вот начиная от децила и заканчивая лужей, все это могу сделать, и все это наливается. Стекло. Стекло выбрано не случайно, потому что стекло это все-таки стекло. Не только из-за солидности, но еще из-за, наверное, нейтральности. Хотя некоторые все-таки сложности и ограничения в транспортировке это будет накладывать. Но все-таки к стеклянной таре, я думаю, не я один относимся с большим уважением, нежели к пластику. Хотя не буду спорить, есть пластиковые, достаточно фактурные флаконы, вот тот же самый Revozol, допустим, взять, на которые тоже можно смотреть с уважением. Но стекло мне все-таки нравится больше. А так как это мой первенец, сами понимаете, то есть выбор был предрешен. Стекло, однозначно стекло. Ну что, с Богом. Мама дорогая! Ой. Я свободен. Тайна-то. Ребята, доволен всем. Вот сказать что-то такое, вот да, вот это вот я бы в следующий раз переделал. Нету у меня такого. Нету. Я сейчас вот просто балдю каждой клеточкой своего существа, потому что получилось. Дерет ли? Да, дерет. Но дерет не так, что у вас там прям мошонка отвалится там и укатится куда. Стой, стоять. Нет, со звоном разобьется, как у Кощеева это. Не. Несмотря на свои 70 градусов, это, знаете, это такой бархатный дёр. Чем это смягчается, до сих пор сам себе ответить не могу. Но тем не менее, каждый раз, когда я вот это вот испытывал на себе, мне это нравилось. Ментол. Ну вот с ментолом я, пожалуй, все-таки, наверное, вот как для себя. Я чутка переборщил. Потому что вот здесь на лице мне нравится. И увеличивать или уменьшать я бы не стал, потому что мне это по кайфу. А вот в глазки-то чуть-чуть, слегка, самый децл, все-таки вот достает. Того, что мы с вами видели вот в предыдущем обзоре с мылом, нет, такого баланса мне, к сожалению, достичь не удалось. Чисто теоретически, конечно же, я могу уменьшить процентовку в будущем, если на то будет, если будет вообще это будущее. Но мне кажется, вот это вот кайф, особый кайф. Пленка. Первую минуту, да, вы ее ощущать будете, но я думаю, что через пару-тройку минут, это не та липкая пленка, которая будет испарину вам выдавать или еще что-то, это та легкая пленка, которая будет вам показывать, что да, уходовые есть. Какие уходовые? Ну, во-первых, конечно же, глицерин. Кто-то скажет, да ну ты что, какой глицерин, он там воду впитывает, там обесушит воду. Ребята, стопэ. Глицерин добавляется специально, дабы он впитывался в вашу кожу, аккумулируя воду, тем самым, ну в смысле воду, влагу, и тем самым он вашу кожу увлажняет. Следующее, настойка лещины. Я не буду вам перечислять все ее заслуги. Вы просто наберите в интернете лещина, настой лещины и сами почитайте. Там мертвые из могилы поднимет, там и дубильные, и фигильные, там что только нет, в том числе увлажняющие, успокаивающие, восстанавливающие и прочее. Почему именно лещина?
Ребят, но я ее предпочел химикатам. Я понимаю, что они тоже все опробированные, что там все как надо, все хорошо, но все-таки лещина это чуточку природная, на секундочку, потому что лещину делает природа. Кто не знает, это орех. Следующее, квасцы. Ну, для чего квасцы в автошеве, хлопцы, мне вам объяснять, это те самые квасцы, которые мы с вами вот используем, только в несколько ином виде, и да, они здесь точно так же присутствуют. Талая вода, да, она здесь есть, она здесь есть. Мне тот комментарий, который в один из разов, я вот помните, в пластиковой бутылочке так втихушку, там себе что-то намазал, и хлопцы так меня так раз, так вот притянули, а ну-ка, что ты там, Маш, колись, ну показывай. И так маленько поговорили просто на это. И там за воду в том числе пошел разговор, я там что-то дистиллированное, то все, да, там было дистиллированное. А один из вас возьми да скажи: Вадим, это мертвая вода. Ну, в принципе, я и сам это понимаю. Говорит, нужна талая. Недолго я думал по поводу талой. Сел просто, взял калькулятор и посчитал, сколько, собственно, мне ее надо для производства того, чего я задумал. А оказалось, не так уж и много. Руки, зубы, и пошел, и заморозил сам своими руками. То есть бамс, и вот талая вода. Да, здесь талая, ребята. Плюс спирт этиловый 95%. Ребята, проверял. Спирт годный. Каждую партию проверял сам. Технологам не доверял. Сам через себя. Голова не болит. Нормально все. Да нет, спирт нормальный. Все хорошо. Так, что я там пропустил? Глицерин сказал, алюмокалиевый кварцы сказал. Ароматическая композиция. Насколько она здесь нужна? Потому что основу составляет у нас настой из почечек пихточки, которые собирают всего лишь 2 месяца в году по весне. Что это такие вообще? Что это? А это вот вы, может быть, иногда обращали внимание, вот растет хвойное что-то, да? А на кончиках веточек появляются такие ярко-ярко зеленые, прям такого салатового цвета. Видно, что молодой, я родился, вот такое вот. И вот буквально месяц-два, и вот это вот и можно найти. Если прощелкаете, провороните, то потом вот это вот молодое превратится уже в такое серьезное и настоящие колючки. Так вот, если вот это вот собрать, вот это и будут почки. Чем же они, собственно, знаменательны? Ребята, кроме того, что имеет сама хвоя, в этих почках еще, я не буду все описывать, просто возьмите, загуглите. Это кладезь, это таблица Менделеева, рядом прошла, увидела, ах ты, ёп, я еще меньше. То есть там всего дофига. И вот из всего этого, и, собственно, и был сделан настой. Что лежит в основе этого автошейва? 2 настоя и все то, что я перечислил. Несмотря на то, что здесь был упор все-таки на запаховую составляющую, для меня она большую роль играет. Про уходовые здесь все равно не забыто. Вот те уходовые, которые я вам перечислил, это глицерин, лещина, квасцы, они все здесь есть в наличии. По уходовой это не самое крутое на свете. Наверняка найдутся еще лучше. Но то, что я получаю от всего этого, заметил не только я, но заметила и моя любимая. Потому что когда я упорно где-то в течение месяца возился со всей этой вот кишкотней, я же, естественно, на себе все это испытывал. Иванова как-то раз, взяв меня за руку, говорит: ой, а что у тебя кожа такая интересная? Я говорю: что за кожа? Он говорит: ну какая-то она у тебя мягкая, бархатистая стала. Я щелк, работает. Ну а почему нет? Все-таки же приятно, когда ты что-то делаешь, и в конце концов оказывается, что это все не впустую. То есть вот те уходовые, которые здесь в базе есть, они все-таки работают. Запаховая нота сердца. Конечно же это хвоя, конечно же это пихта. Ароматическая композиция здесь призвана лишь маленечко, как машина времени, вернуть меня в прошлое. Когда мы с Лариской жили в Америке, и каждый раз, когда наставала пора Мэри Крисмаса, то есть 24 декабря, у американцев он больше в почете, нежели Happy New Year, Новый год, то вот весь декабрь практически, куда бы ты ни заходил в такие большие молы, не в продуктовые, а вот просто вот там где-то, вот, ну, как большой торговый центр. Идешь, вон там несколько этажей туда, несколько километров туда, и вот ты каждый раз, заходя во все это, видишь эти елки, видишь эти гирлянды, нарядных людей, нарядных продавцов, и все вот эти присутственные места, они пропитывались каким-то невообразимым, только этому времени свойственным запахом.
Это и апельсины, это и корица, это и клюква, это и кардамон, это и кориандр, и яблоки, и там чего только нет. Вот это вот все как-то в конгломерате замешивалось, и получался такой чумачечий запах, который ты можешь, вот ты живешь, а потом тебя возьми просто так за шкварник, приоткрой, цик-цик, о, так это Новый год, Мэри Крисмас, все, угадаешь сразу. Вот такой вот запах в это время в американских магазинах. И, естественно, нотой сердца, базовой нотой служила ель. Ну там елки везде кругом. Так вот именно вот это вот я хотел как-то собрать, как-то провернуть. И, ребята, к своему счастью, к своей радости, я могу сказать, что у меня это получилось. И получилось, так знаете, интересно, что пихточка, она сразу-то вам в лицо и не удаст, потому что как вы вот взяли его только в руки, вы поначалу можете даже алкоголь почувствовать, но не тот какой-то, знаете, сивушно-алкогольный, который, фу, да это спиртяра, нет, а ты просто понимаешь умом, что это алкоголь на самом деле, но это буквально 3-5 первых секунд. И то это, если вы не наносить на себя будете, а вот так вот раз и нюхать начнете. А вот если как только вы по лицу все это уберете, а потом понюхаете, вы алкоголя не учуете совсем. И первая нота, которую вы поймете, которую вы начнете осязать, вот этот букет, это будет именно тот праздник, про который я вам говорил. А уже потом, несколько спустя, елочка из примесей из этих, вы ее все равно так хоть краем уха, но будете слышать. А потом елочка все больше, пихточка выходит, и такая, здрасте, вот она я пришла. И вот так вот во всей красе она расцветает. Могучесть автошейва каким-то образом получилась такая, что я даже не рассчитывал, но так вышло. Вот этот запах будет держаться, 4, 5, 6 часов, как минимум. 6 часов зафиксировано, потому что любимая меня сфотографировала, говорит, слушай, а что у тебя опять елочкой пахнет? На работе было? Я говорю, да. То есть вот 6 часов я зафиксировал сам лично. Причем это не было какие-то там, знаете, излияния, что там себя заливал, а так стандартно на руки, так и вот так раз нанес, и вот что там работает, не работает, если работает, то как. Вот, то есть получается это не только автошейв, но еще в некоторой степени еще и одеколон, потому что запах такой своеобразный. По поводу запаха. Таких запахов на рынке я не видел. Если есть подобные автошейвы, киньте, пожалуйста, в ту сторону. Было бы очень интересно посмотреть. Но вот за все свои годы увлечения влажным бритьем ни одного подобного запаха я не встречал. Помню, было что-то такое, знаете, отдаленно напоминающее елочку, но я не думаю, что там было что-то натуральное, во-первых. Во-вторых, там акцента как такового не было. Здесь, в этом флаконе, праздник. Почему называется дежавю? Потому что мы с Лариской всегда любили это время. Ты ходишь по этим магазинам, там везде эти елочные игрушки, там везде праздник, ты куда бы ни зашел, везде там Happy New Year, Merry Christmas, все эти олени, все эти там, вот это вот все. И ты как-то дышишь этим, это вот, как отдыхаешь. Это как пирожок с корицей. Если вы с яблоком, если вы его любите, с яблоком, с корицей, если вы его любите, то вы его ни на что уже не променяете. Это вот как-то так. Это, как же вот эта вот фигня вот у американцев называется, у нас она тоже в последнее время появилась. Булочки, они там с кремом, потом внутри что-то напихивают, там и корица, датска бонус, что-то дана банас, короче, фигня какая-то. Вот это все в то время процветает. И ты попадаешь в этот праздник. Я уже, к сожалению, не могу вернуться в Америку. И не думаю, что нас там ждут, с учетом последних веяний, моды. Но вот те времена глубоко засели в голове, и хуже от этого они не стали, потому что, когда хорошо, человек дольше помнит, дольше. И каждый раз, когда я пробую вот этот автошейв, я возвращаюсь в те времена, и мне хорошо. А как он в принципе-то появился, потому что пробников было замешано 100-500, это я так грубо, но я 120 баллонов-то точно насчитал. Несколько фокус-групп были пропущены по 4 круга. Каждый раз круг все сужался. Каждая фокус-группа помогала выбирать тот или иной ингредиент и помогала разобраться, куда идти дальше. Приоритетом всегда во главу угла ставилось то, что нравилось мне. Не из-за того, что я вот там какой-то, там еще что-то, а только из-за того, что я делал для себя. И мне главное было, чтобы мне в первую очередь нравилось. Если я буду выпускать продукт, который мне не нравится,
Ну, ребята, я считаю, что это на отъебись. Так дела не делаются. Если ты будешь выпускать то, что тебе не нравится, значит, ты это не любишь. А вот это я люблю. Очень люблю. Так вот, точку поставила Татьяна. Татьяна – это жена одного из фокус-группы. То есть вот несколько фокус-групп, и в одной фокус-группе была семья, муж и жена. Так вот, жена Татьяна Димкина, Танюш, огромное тебе спасибо, в одном из отзывов под тем, что нравилось мне, написала: вот так должен пахнуть каждый мужчина. Ребята, да это было вот так. Это как печать. Проверено, мин нет, все. Мне это нравится, плюс еще люди так пишут. Это всего лишь поставило точку. А подготовительной базой было к тому, что все остальные фокус-группы под этим замесом поставили плюс. Некоторые даже с расшифровкой. Типа такой вот, как Татьяна написала, так должен пахнуть каждый мужчина. И все, и начиная с этого момента, вот именно этот экземпляр из 120 предыдущих был одобрен и стал работать в этом направлении. Ну, а чтобы угодить как можно большим людям, потому что я знаю, среди нас полно людей, которые и ментолом тоже увлекаются, грешат. Ну да, есть. Я не такой, но есть пацаны, кому ментол нравится. В этот же самый состав был добавлен ментол. И тут случилась некоторая коллаборация. Каким-то совершенно непостижимым образом ментол добавил не только холодку, но он еще и запах чуть-чуть поменял. Сделал его более своеобразным. И до этого-то запахи каждый воспринимает по-своему, они описывались по-разному. Но это его поменяло еще больше. И сейчас вот каждый раз, когда вот проверялось вот это все, люди диаметрально противоположно расписывали все это. Для кого это была просто елочка, для кого-то это был мир и покой. А вот для меня это вот тот самый праздник, о котором я рассказал. А вот моя половинка его, Лариска, описывает его. Вот первая ее фраза была брошена: о, банный. У меня так сразу щелк, что значит банный? Это вот ты пришел в баню, и там вот это вот плесень, пар, там что там еще. Она: нет, ты не понимаешь. И начала расшифровывать. Это как будто она пришла в баню, это как будто на камне там плеснули там сандал, благовоние, там что-то еще. И ты душой начинаешь оттаивать по чуть-чуть, у тебя в сердце приходит покой, тебе просто хорошо, радостно, и ты знаешь, что тебе никуда не надо бежать. Грубо говоря, у тебя покой на душе. Она специально дистанцировалась от таких слов, как умиротворение, что-то еще вот такое. Она специально их не произносила. И вот так вот она его описала. Так что, ребята, то, что я вам сегодня показал, люблю не только я, моя семья. Ну, в смысле, Лариска тоже. Я считаю, что это достойный, годный продукт. Его цена 800 рублей. Но она небольшая, не маленькая. На общем рынке, я думаю, это даже в серединку-то не попадет, потому что серединка это 1000-1200. Там куча выше, куча ниже. Есть, конечно, гораздо более дорогие экземпляры, есть, конечно, гораздо более дешевые, недорогие. Что из всего этого выбирать, выбирает, конечно же, сам каждый. Но я вам точно могу сказать, что этим продуктом я горжусь. Я не строю иллюзий. Я прекрасно понимаю, что найдутся люди, которые будут фанатеть от этого продукта точно так же, как и я. Найдутся люди, которые будут к нему равнодушны. Найдутся те, которые будут его хейтить. Что там особенного, там простой запах, тарам-дарам-дарам. То есть люди будут всякие. И это нормально. И это правильно, потому что мы все разные. Но если хотя бы 30, 40, 50% из тех людей, кто его попробует, будут к нему не так восторженно, как я, относиться, а хотя бы чуточку более чем нейтрально, я буду считать, что работа удалась, что я все сделал правильно. Одно могу сказать, я этот продукт не только люблю, он для меня на сегодняшний день как бы number one. Не исключаю, что пройдет какое-то время, я им наемся и захочется сделать что-то другое, более интересное, или, например, там как-то вообще в другую сторону маленечко уйти. Это все может быть. Но то, что я сделал, я ни капли не жалею. Я думаю, что если хотя бы половина тех людей одобрямся, просто скажем: да, нормально, хорошо, то это будет уже ошеломительный успех. Это не заменитель синему Флойду.
Это не заменитель итальянцам, французам, американцам, англичанам и кому-то еще. Это просто само по себе. Оно будет или нравится, или не нравится, или останет равнодушным, но это не заменитель ничему. Это само по себе. Думал ли я о том, чтобы выпускать это во флаконах 400 мл? Да, ребята, думал. Но, как вы сами прекрасно знаете, бесплатно в этом мире ничего не бывает. То есть выпуск подобной продукции во флаконах 400 мл, да, он возможен, но это будет еще дороже, чем выпускать вот в таком стекле. На секундочку, на сегодня планку в $1000 затрат на производство всего этого мы уже перешагнули. До 2000 еще не дошли. Это, кстати, на заметку тем, кто, возможно, захочет тоже как-то так вот, благодаря вот этому вот эксперименту, тоже заняться производством. Ребята, в России это непросто и не дешево. Так что вот, смотрите сами. Ну и все покажет будущее. Каждый новый продукт, он раскачивается постепенно. Если вдруг кому-то это понравится, то да, результат я могу повторить со 100% вероятностью. И если кому-то вдруг это будет нужно, то да, в 400-мл таре это тоже возможно выпускать. Ребята, я заинтересован в этом автошеве, поэтому я вам не буду говорить там, дарам. Я вот сказал то, что думал. Где разделить, где мимо ушей пропустить, это вы уже сами решите. Для меня это вещь, мне это нравится. Я от этого фанатею, для меня это праздник. Что это будет для вас? Ну, решите вы сами. На сегодняшний день это можно взять уже в эликсире. Отдельного сайта пока нет, по той простой причине, что он тоже будет стоить денег. И магазин Эликсир, спасибо им огромное, пустили на свой ресурс. И за те неудобства, которые некоторые товарищи могут испытать, что там, вот, типа, что по пару, что я там по бритью буду брать. Ребята, мое нижайшее извинение, но по-другому пока никак. Потом, впоследствии, если все это будет набирать обороты, конечно же, будет отдельный сайт. Но пока вот так. Плюс ко всему, жители северной интеллектуальной столицы смогут все это купить в мужском материке. Плюс жители просто столицы, не какой-то там интеллектуальной, а обычной столицы. Подмосковье, Москва. На сегодняшний день все это смогут взять в мужском выборе. Ссылку вы тоже увидите в описании под видео. На Ганзе все это будет. Но лучше всех я знаю на Ганзе Костю. Никому другому обращаться не хочу, несмотря на то, что Костя сейчас в отпуске, вернется только 16 числа. С Костей уже переговорили, он в курсе. И да, буду работать с Костей. Сергей Бритва 11, он в курсе, какие он шаги предпримет, я пока не знаю. Но если вдруг предпримет, я думаю, я буду знать об этом. Так что вот пока дела обстоят именно так. Продукт лимитирован, он ограничен. Всего 400 флаконов выпущено. Реальное количество флаконов, сколько их в наличии, вы сможете увидеть на сайте, в эликсире, там обозначено. Ну вот все, что хотел, наверное, сказал. В следующий раз пойдет классика, без всякого ментола. Смогу рассказать о ней. Ну а на этом, наверное, пожалуй, что и все. Спасибо, что набрались терпения, выслушали. И на радостях не пойду, не напьюсь. Я и так сейчас слишком счастливый, и даже пива не возьму. Я просто пойду нахрен и борщ любимой сварю. А вечером она придет с работы устала, а я ей тарелочку как налью, да сметанки туда, да укропчика, да малосольные огурчики вытащу, да как поставлю все это на стол. Вот мы с ней и отпразднуем нашу премьеру, потому что она вместе со мной все это делала. Она же тоже была фокус-группа. Да, а почему нет-то? Мы же, потому что мы банда. Вот, наверное, поэтому. Ну все, давайте, пока-пока, до новых встреч. Спасибо вам всем огромное. Берегите себя. Добра, счастья, радости. Дай вам Бог здоровья. Пускай всегда-всегда все будет хорошо. Ну и до новых встреч. С вами был я, Вадим. Подписывайтесь на канал.